Шарль Эфруси был известным французским меценатом, искусствоведом и художественным критиком, а также известен благодаря своему затылку, который Ренуар изобразил на своей картине «Завтрак гребцов». Но это не единственная интересная история, связанная с Эфруси. В 1880 году он заказывает натюрморт из спаржи у известного художника Эдуарда Мане. Внимание, не у Клода Моне, это два разных человека. И вместо обещанных 800 фунтов он платит целую 1000. Тогда Эдуард совершенно не растерялся. Он взял маленький холст 16 на 21 сантиметр и нарисовал еще один росток спаржи, прислав вместе с запиской: «Он выпал из вашего пучка». Чтобы узнать еще много интересных и смешных фактов про искусство, подписывайся на мой телеграм-канал «Художественный свист». Пока!